вдалеке заревели грозы, где-то в темноте в углу завяли розы, что дарил тебе. Как самый верный способ сказать: ты человек, который мне всех дороже. Но ты отверг глаза, что был нам свыше просто. Ты женщина, стихия стыда, никакого спроса. Пусть меня бросит жар от отчаяния из моста, я подушу в себе пожар.